А вы знали, что кашлять тоже нужно уметь? Сейчас я вам расскажу, как правильно кашлять в случае, если у вас скопилась мокрота или, допустим, вы просто поперхнулись и вам хочется откашляться. Ни в коем случае не нужно выплевывать все легкие и кашлять так, что у вас в горле будет уже там по задней стенке скрежетать. Я сейчас расскажу, что вы делаете. Как только вы чувствуете, что вам нужно покашлять, вы наклоняете голову, обязательно смотрите на свои ступни, кладете руки на живот. И когда вы наклонили голову, положили руки на живот, животом немножко вверх подталкиваете, и в этот момент кашляете. Так вы позволяете прокашляться себе хорошо, вы позволяете не нарушать работу легких, работу дыхания, ваших органов, и в то же время делаете это правильно. Расскажите, знали ли вы об этом лайфхаке, и напишите об этом в комментариях.